Я никогда не видела войны, мне никогда смертельный бой не снится, и средь ночной бессонной тишины не вспоминаю я погибших лиц. Не знаю я, как страшно на войне, поднявшись во весь рост, идти в атаку и жить хотеть еще сильнее вдвойне, но за друзей не прятаться, однако. Мне не пришлось землянки замерзать и по-пластунски километры мерить, как тяжело товарища терять. Не знаю я, но хочется мне верить, что никогда нам это не узнать, что будет наша жизнь счастливой. За мир спасенный я хочу сказать солдату русскому огромное спасибо!